Заполняю холодильник на неделю для семьи из 3 девочек. Олечка это делать не любит и не делает, а если и делает, то просто закидывает продукты ногой. Первым делом складываю овощи. Здесь у меня пекинка, огурцы, морковка, перчик и редиска. В отдельный контейнер я складываю фрукты. Яблочки, апельсинки, лимонки. Рядышком у нас всегда лежит какой-нибудь напиток. Немножечко мяска, йогурт, питьевой йогурт. Олечкины любимые помидорки и персики еще сюда залезли. Коттедж чиз 5 баночек, йогурт, сырочек натертый и помидорки, которые не влезли ниже. Дальше складываю несколько видов сырочков, наш любимый творожок и, конечно, пару штучек сливочного сыра. Теперь яички. Сегодня у меня их мало, поэтому складываю в маленькую емкость. Дальше напитки для взрослых и напитки для нашей Алиночки. Затем майонез, горчица, бананы и круассаны. На дверке у нас живут любимые кетчупы и разнообразные соусы. На вторую полочку закидываю остаток молока, томатную пасту том-ям, песто и вяленые помидорки. На третьей полочке обычно хранится зелень и остатки в баночках. И на самой верхней маски для лица и патчи для глаз. Такая вот красота получилась, это очень удобно.